Бажаю здоров'я! Другий день навчань у артилерії. Сьогодні у нас стрільби. То поїхали! Родить по фактів з ближніх мішень. Починайте з ближніх, закінчуйте дальніми. Да? Самое главное, да, это видите, мужики. Тут можно, можно рухаться двумя способами. Я иду або так, або я на иду. Раз и пошел. У меня шаг, я зашел. Не роблю вот всей хуйни, потому что она не запутает. Я просто встал, скинулся и пошел. Команда АП, я стреляю, да? Рух. Заряжаем, снимаем за побежника. Ап! В команде App мы вскидываемся, делаем выстрел, смену магазина обычную. Меняем типа и опять делаем контрольный типа сквозь. Все. Плюс? Плюс. С накладкой? Да, все вот. Нет, смотри, я, тебе, я покажу, что оно удобно. Скидывайся. Скидывай, скидывай, команд. Берешь ты магазин, смотри. Способ накладки. Он налаживается сюда зажимайте два, два, магазина, отстебай. Этот. Этот. И пристебай. Нет, не сбивай их кучу. Ага. Все, а этот? А этот ты опа, грубо говоря, сразу зарядил, и этот ты ага. убираешь уже кустой себе непосредственно блядь. Это получится этой рукой, Это да? рукой, да? Нет, этой рукой дергать. Конечно. А, не, запомните, пацаны, не перекладывать. А, если, блядь, да? вы работаете уже с оружием, рукоятка твоего ствола Никогда нахуй не бросается. У тебя все время, блядь, рука уже в рукоятке. Все манипуляции ты делаешь уже, если ты, блядь, правша левой рукой. Смену магазина, блядь, досталась патрон в патронник. Следующий Четверка, Подходи ты! Одиночным, в огонь в огонь! Стрелять на коленку. Вот это называется расположение типа, низкие структуры, ну, типа, низкие, низкие да? Тебе удобно будет вот так стрелять, если ты хочешь в нем стрелять. Я так хотел Да, о, Молодец. Если ты хочешь с колена стрелять. Что я говорил с колена? Ты садишь, да? стреляешь вот так. Потом. Тебе удобно будет что? Работать переход на другое положение. Ты стреляешь. Раз. И пошел солнечный ремонт. Все. Положение тебе надо будет. Что сделать? Постреливать ножку. Не, он тоже самое. Вот раз и встал. Не, ну, в принципе, так, если позволяет масса тела, да. Здесь, все, все, все. А вот сел при... на ногу и стреляешь. Ну да, тебе так удобней, да? Да. Что? Можно? Готовы? Да. В огонь! Так, лучник вот так, блядь, боком. А, плита нас для чего? Для того, чтобы, блядь, до противника она всегда стоит, блядь, чтобы противник не попал. Если мы выпускаем как лучник, блядь, у нас Бокалу. открытая бочина, первое попадание, мы 200, грубо говоря. Если ты будешь стрелять, ты пойдешь назад. У тебя нет вот этой балансировки на дальше, понял? Ты стоишь, в ровную, ты начнешь стрелять, и или на жопу сядешь, или побежишь назад. Чуть-чуть корпус даешь вперед, там корпус. Неудобно, блядь, на... в этом положении. Сделай ногу одну. Пока эта нога у тебя нога ровная, это немного в колени солнце. Оп. Оп. Оп! Самостоятельно меняю. Если ты взялся за рукоятку, все, ты ее уже не бросаешь. Все. Левой рукой. Смену магазина заряжаешь ствол. Левой рукой, не правой. Ты не каждый. низко, надо сразу на него слить огонь. Время твое. Если мы работаем, то рука... И лучше... Ствол, блядь, под мышку, когда ты делаешь смену, блядь, прыжок. На тему что мы вибрацируем? Три способа для смены магазина. Все знают три способа для смены магазина. Ну, выбивание. Я Белое... прошу, все знают. Такое. Самый, блядь, простой советский способ смены магазина, блядь, это мы отстебаем пустой магазин выбираем его в сумку сброса, достаем полный магазин, пристебаем, досылаем патрон в патронник, и мы можем уже вести огонь. Второй способ, это способ выбивания. Мы взяли полный, выбили пустой, пристебнули и ведем огонь уже. И третий способ, это способ с помощью накладки. Мы берем, достаем уже полный магазин, прилажим его к пустому, Отстебаем полный, доставаем патрон, патронник и можем уже вести огонь. Все манипуляции, что мы делаем, если вы правша, у меня ствол в правой руке, я руку уже не отпускаю с рукоятки никогда. Все дела манипуляции я уже левой рукой. Если я левша, то мы делаем все манипуляции правой рукой. Способ выбивания это тоже эффективный, но если ты магазин выбил, не факт, что ты его уже подберешь. Да, можно так, что его проебал. С помощью накладки, блядь, тоже быстро меняется и все магазины у тебя сохраняются. Так, 4 обошла, пошла, блядь, на огневую, 4, 4 go, jexu, человека me, uh на наколочение. Вставай! Да, я тоже. Пошли. Да он, вон он, то пошло. Все, Гена, Леша, вставай. Гена! А, все, и ты. Нет, 30%. 30%. А остальное весь проклад, у тебя нигде не упирается. Сейчас мы сделаем блядь, э, стандартный способ смены магазина. Что мы делаем? По команде up. мы скидываемся. Э, за публичника мы не снимаем. Делаем, как будто мы сделали выстрел. Отстебаем магазин, убираем, пристебаем полный, типа досылаем и опять делаем выстрел. И все. За публичника мы не снимаем. Плюс? Плюс. Оп! Сначала по то надо. У да? да. тебя есть рука. Для чего вот тут сделанный приклад специально? Под руку. Все любят сувать руку, как на автомате. Бог знает куда, да? За коробок то можно взять? За коробок? У ну, тебя есть рука. Для чего она сделана? Вот, видишь? да, да. Ну, як музикальний інструмент, мужики, не можна і одиночним стріляти, і короткими, і очереднями. А там понятно. Ну, як як дівчинка, і... можна так сказати. Хороший кулемет. А в тебе кулемет гарячий. У тебе є дерев'яна ручка і в тебе тут є ручка. Тебе... Тебе, ти можеш взяти, типу, він гарячий. Отут, берешся, знаєш, коли тебе, допустим, лента з ящика виходить. Придумай на спеціальний приклад, щоб ти зразу обрався його сюди. Ти хочеш стоячи, так? Да? Я буду, так. Да. Мишань ты себе нашел? Давай по счету. А нам тоже стрелять чиня? Сейчас. Хавин сначала. Давай, давай. добавлю ленту. Стой, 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 Ага. стой, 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 Давай, давай. полный на ебане, да? аккуратно, он не спеши Поменяй, да, перекладка. Пишел, пишел. Работай, работай, стреляй. Да, пристреливай на налево, на разлево, на раз лево, да? Да, Вот, да, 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 заходь, заходь, сюда, заходь. Все, вы да, Пошел работать, да Двойка может заходить. Да, работает. Очищай, зачищай. Рухайся, рухайся. Раз Я що а, да? я роблю? Я могу на запобіжні. И ухожу в левую сторону. У меня внизу. раз, два, три, четыре, на пяді уже седаю. И от этой накладки меняю свой магазин, да, объединял, ставим магазин вот так, если мы хотим приедать сидеть. Один а вот тут, ну, да, именно. уже приедет. Ставим выше. Тут скажем будет 3 см, вам, если вы поставите вот так, вы не зарядите, вам надо что сделать? Манипуляция, да? Раз. Кацапский. Два, все. Если вы будете сидеть ниже, вам время уходит очень сильно долго. Дай свой магазин. Раз. Я его надеваю куда хочу, у меня что, зброя в руке, я могу что и стрелять, правильно? Патрон патроннику. Да, патрон патроннику. Ты на надо, надо делать эти манипуляции. А, это мой. Давай-давай, работай. Давай-давай. Да-да-да. А не надо, просто тот же самый приедешь. Ладно, меняй, молодец. А тебе что не так? Вот так сижу, блядь, думаю, пизда нахуй. У нас кроет градом, думаю, пизда нахуй. Я беру что, скидаю себе броню, просто вылажу без брони, потому что у меня варианта нет, как вылезти с этой железяки, как у вас. У вас есть плитоноска, все, вам больше ни хуя не надо, по факту, ну, Да, магазины у вас вот тут, да? Чисто, чтобы у вас вот есть магазин, да, с методом накладки. Поменял ее себе сюда и вставил его по сумок, да, або сумка сбросил себе. Это еще в как можно залезть. А раньше, чтобы дядьки корсарей без дома залезли. Ну, у нас был, как бы, стармех такой, ну, дядька здоровый. Он одевал корсар, люнюк меха на но потом его вытягивало, ебать. Не, у нас был такой, что их корсар не одевал, так леп, и назад хуй. Не, у нас был такой, что, блядь, у так встал, так, в влез, а потом мужики вытягивайте меня, блядь. По пизда, блядь. Что, ты куришь? Это В принципе, начнем. Бам, бам. Я разворачиваю, чтобы у меня гильзы летели. Я не поворачиваю так слово. Вот, и пошел ты. Бам, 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 бам. Все. И тебе не летят гильзы. Давай, тут Окоп у меня не сильно широкий, да? Мне надо сделать нарезку. Я... Я выстрелю вот эту ногу, блядь. И вот блядь, что Пам. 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 Вот ногу не выставляю. Но я прижимаюсь к этому углу, чтобы сделать больше, я видел. Вот... Я, вот, я вот и я вот идет, и я делаю резко. Все. А если вот так вот? Мы просто когда там играли. Допустим, вот подошел до края. Да. Вот так вот выставил. Э, ну, там, раза Давай. Ты вот делаешь, бля, я типа пидор, да? За ствол а, сап, все, я понял. Ты, ствол вытащил, ты... нахуй, я схватил и дернул. Ты нахуй сюда выпал. Понял. Я нахуй нахуй тебе хуяк ножом зарезал, бля. Для чего, блядь, я ствол не закидываю за поворот, бой его можно выхватить. То есть. С этого положения, что типа как ты хочешь сделать, можно сделать вот так вот. Хуя, грубо говоря, ты подходишь в угол, делаешь прострелы, подошел и делаешь вот. Да, не, вот, вот, так. Он не мог вот так. Вот так. бах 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 блядь, нарезал, вот, все. Если ты, блядь, вытащишь сюда его, ну, блядь, схватит фидер нахуй, затянет тебя. Короче, сейчас. Наоборот, туда, вот, вот, иди. Вот, вот. Да, вот. Ты вот отсюда нарезал, блядь, настрелял, нахуй, потом ты можешь уже хуяк и выглянуть. Вот ну, сюда, нахуй, я говорю, в любом случае, нахуй, затянет. А лучше... А? Лучше гранату сначала кинуть. Потом. Конечно. А где Путин, Путин этот, блять? Да, вон там. А Путин, пока их не разорвала сильно. Не, дальше, тут не Путин. Вот такие тренирования у другому самоходно-артиллерийском дивизионе. Так, мы не пехота, але Потрібно, щоб усі володіли гарно зброєю та різними прийомами, як у пересуванні, так і в окопі при штурмі, бо мало все потрібно тренувати. То рекомендую всім не зважати на тренування та підвищити свою бойову здатність. А ми продовжимо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні! Слава ЗСУ, а Путін. Гандон.